Fuma? Всем привет! Я снова вернулась к постройке домов, но я начала с такого крошечного домика. Я давно хотела его построить, но я очень ждала двухъярусные кровати, двухуровневые, нет, все-таки двухъярусные кровати. И, конечно же, они пришли к нам немного ранее, но все-таки нам дали самые такие стрёмненькие, если честно, эти кровати. Они сделали из самых дешевых двухъярусные, которые мне никогда не нравились, я редко их использую, потому что у них плохое качество сна, и вечно Симы потом ноют, что у них там все болит после этих кроватей. В общем, не самое удачное начало для этих кроватей выбрали эти разработчики. Но, в принципе, я их понимаю. Это базовая такая комплектация. Надо было, как это называется, в общем, отладить весь этот процесс, но с новым дополнением, не дополнением, каталогом, набором. Ну, вы поняли, с новым ремонтом пришли и новые кровати, которые просто покорили мое сердечко. Я поняла, что я так хочу себе тоже такие кровати. Ну, по крайней мере, постельные просто прекрасные, замечательные. Эти цвета, эти фактуры, прям хочется лечь в эту кроватку, потому что понимаешь, что, скорее всего, она такая мягенькая, такая приятненькая. Ну, на вид оно выглядит именно так. В общем, нам добавили много кроватей, там 4 или 5 видов. В общем, разнообразие прям такое конкретное. Они все очень симпатичные, не очень дорогие, и можно даже не сильно разориться, купив эти кровати для своих симов. Вот, и я наконец-то сделала такой, знаете, миленький домик. Меня немножечко занесло с желтым цветом. Я уже вторую квартиру строю. Ну, точнее, у меня была уже квартира с таким большим количеством не зеленого, как раз-таки желтого. Обычно я в зеленый ухожу, а тут с новым набором я ушла в желтый, потому что именно оттенки желтого тут прям очень классненькие. Вот, поэтому домик такой с желтым налетом, в смысле того, что двери, какие-то аксессуары, все желтое у меня получилось, ну, потому что дом в едином стиле, так как он, там единственная комната, в итоге она выдержана вот одинаково сделана для того, чтобы ничего не выбивалось из общей концепции. У меня, кстати, была проблема с крышей, никак не могла подобрать покрытие для крыши, что-то как-то я и вообще к этому дому, не знаю, внешнее убранство очень сложно было что-то с ним сделать. Возможно, сказывается то, что я очень давно именно дома не строила. Вот, поэтому мне как-то сложновато оказалось вернуться в этот процесс, потому что я все квартиры до квартиры, а с квартирами легче, потому что, ну, как бы там уже большая часть для тебя сделана, тебе нужно только обставить это все дело. Вот, поэтому я здесь не стала стесняться и сделала даже бассейн. Да, у нас крошечный домик, крошечный бассейн, но он все-таки есть. Какой-то там небольшой заплыв можно сделать, можно понежиться немножко в прохладной водичке или в тепленькой водичке, в зависимости от погоды. Мне кажется, это приятный бонус. И, кстати, опять-таки не очень дорого обошлось. В принципе, этот домик вышел где-то 1000 на 30, ну, потому что я себя не ограничивала в материалах и там в каком-либо наполнении. То есть я то, что мне нравилось, то я и делала, то и вставляла. Поэтому, мне кажется, достаточно дорого получилось. Но в 20 тысяч вполне можно втиснуться. В принципе, как, я думаю, вы уже поняли, это дом для 8 персонажей. Как я уже сказала, здесь много двухъярусных кроватей, их целых 4, потому что 4 на 2 8, то есть 8 спальных мест отдельных. Но, кстати, если внизу убрать 2 кровати односпальные и поставить туда двухспальную, то будет типа для мамы с папой, и чтобы все дети тоже могли там уместиться на остальных кроватях. Плюс сам по себе домик такой, ну, насыщенный получился, потому что 32 клетки всего. То есть я взяла из набора Tiny Living свойства участка, чтобы я не перелимитила. Это такой хороший счетчик клеточек, он всегда помогает, поэтому счета здесь будут небольшие. Это один из самых маленьких домиков, которые вообще можно построить.
Вот, я завела 32 клетки и сделала абсолютно жилой дом, чтобы там было прям все, что нужно. Ну, конечно, по минимуму, но у меня есть даже диванчик там, если честно. Маленький, угловой, но все-таки есть. Есть и телевизор, есть спальная зона, понятное дело, из этих всех кроватей, целые баррикады я настроила. Есть отдельная ванная с душем, правда. Ну, кстати, если постараться, ну, в смысле того, что даже можно не стараться, а спокойно втиснуть туда ванную, потому что я изначально подумывала о ванной, так как раковину можно всего одну поставить в доме, и это не будет какой-то большой проблемой. М, по одной простой причине, что все мы могут спокойно мыть руки на кухне, потому что на кухне раковина будет. Так вот, я все-таки в сторону душа склонилась, потому что и там есть раковина. Вот. Есть кухонная зона. Все, что нужно в кухонной зоне, тоже есть. То есть есть холодильник, правда, я маленький поставила. Можно было и на самом деле большой. Это я просто уже начала играться в маленькую квартирку, в маленький домик, точнее, чтобы все было маленькое, уютненькое и такое симпатичненькое. Вот. Есть даже часть типа гардеробной такой, то есть при входе там, где можно располагать свои вещи, где можно хранить свои вещи. И, как я уже сказала, там еще примостился маленький кусочек диванчика. И даже поместилось прям в самом доме небольшое обеденное место. То есть основное обеденное место я, конечно же, вынесла на улицу. Это, в принципе, распространенное решение проблемы. Потому что я смотрела, что многие зиммеры так делают, когда нужно построить что-то крошечное. Какие-то, так сказать, функции дома они выносят на улицу, потому что на улице не считаются клеточки, их можно туда вынести. Я сделала то же самое. Я вынесла большой обеденный стол наружу, но сделала козырек честно, чтобы туда снег не падал. Вот, сделала такой внешний дворик. Я там даже в конце еще поставила диванчик для того, чтобы кто-то из членов семьи мог немножко посидеть, расслабиться за этим диванчиком. Вот, поэтому все необходимое как бы есть. Я сначала, кстати, пыталась барную стоечку типа сделать, потом поняла, что некуда шкаф вмещать. Ну, в общем, крутилась, вертелась как могла, честно признаться. Вот. Но, кстати, хочу вас заверить, что потом я запустила семью, она вот вначале, наверное, скорее всего, появится у меня в заставке. И все функционирует, вообще никто нигде не застрял. Я приготовила еду, я попросила их посмотреть телевизор, и они спокойно залазят на кровать и смотрят телевизор. То есть вообще проблем в этом нету. Кстати, вот это разделение варочной поверхности и духовки, оно получается, на самом деле, в принципе, бессмысленное. Это просто декоративная штука, потому что, ну, как бы, оно занимает одно и то же количество места. То есть, да, это прикольно выглядит, вот эта духовочка, которую нам отдельно теперь можно поставить, это прикольно выглядит, но смысла в ней особо нету. Что то как-то я сначала подумала: "Ой, как прикольно", потом поняла, что: "А зачем?" Ну, как бы выглядит прикольно и ладно. Вот. В принципе, кухонную зону я такую классическую оформила. Мне, кстати, что то как-то не нравятся эти новые тумбы, которые у нас сверху. Я все время возвращаюсь, к тумбам, которые именно для кухни вышли, набор отдельный кухонный, который в таком ретро-стиле. Постоянно к ним возвращаюсь, потому что, мне кажется, они самые лучшие, самые идеальные. Опять-таки, я хочу себе такие. Я как-нибудь себе сделаю с полуоткрытыми полками такие. И мне очень нравится вот эта штучка с, с тарелками отдельная. Она, мне кажется, очень классно выглядит и очень правдоподобно. Я частенько в своих квартирах теперь вешаю ее над раковиной, что логично, как бы, сушилка для тарелок над раковиной идеально. Опять-таки в жизни это было бы очень круто и удобно. Вот. Так что все я проверила, там в душ, в туалет, все могут сходить, никому ничего не мешает. Я даже вообще ничего не перемещала. Я, если честно, когда запускала семью, приготовилась к тому, что, возможно, кто-то где-то застрянет или не сможет, но, вы знаете, вообще нет. Я даже там несколько видов блюд приготовила, и духовочка работает, и холодильник работает, все работает вообще. Такое, ну, не то, что не часто встречается, но вот когда я что-то такое крошечное строю, то,
Я потом из любопытства запускаю Симов, просто посмотреть, как это все функционирует. И вы знаете, да, честно признаюсь, не всегда все функционирует так, как хочется. М, а в этом доме прям круто получилось. Вот. Кстати, хочу напомнить о том, что я прохожу дневник дизайнера, ну, то есть я прохожу карьеру дизайнера интерьеров и снимаю это все. Я решила это все обозвать как дневник дизайнера, что очень оригинально, хочу сказать. Вот. Я уже достигла второго уровня карьеры, я сделала уже 3 постройки. И хочу вам сказать, что вот эта проблема в том, что же перестраивать, просто типа комнату, она потом решается. А как, вы увидите в следующей серии. Вообще, в принципе, интересно, как это все развивается. Я прям жажду уже дойти до 10-го уровня, что же там откроется, какие интересные штучки. Единственное, что я в прошлый раз не показала, там для второго уровня открылись, ну, знаете, там всякие для карьеры дополнения, ну, какие там как элементы декора или что-то такое, то, что там стопка журналов или что-то такое открылось. Впредь я буду показывать, потому что мне кажется, все интереснее и интереснее там что-то будет. Вообще, в принципе, у некоторых карьер такие классные плюшки появляются, что если ты их продашь, ты прям разбогатеть можешь. Потому что зачастую они не очень функциональные, но прикольные, и ты можешь улучшить свое благосостояние. Хотя, в принципе, я думаю, что мой дизайнер, она скоро съедет со своей квартиры, потому что она все-таки там вся такая не очень, ну, там требуется ремонт, и у нас крысы, тараканы, все появляется, мне это раздражает, я не люблю каждый раз вызывать этого товарища, который этот арендодатель. Вот, поэтому я думаю, что она чуть подзаработает, вот где-то на пятом-шестом уровне своего дизайнерского дела она как раз-таки и переедет, я так думаю, в какую-нибудь квартирку или в домик, может быть, она как раз подкопит денег и переедет. Наверное, все-таки в дом мы переедем, чем-нибудь построим красивое. Она же тебе на тот момент уже будет знаменитым дизайнером, так же, как и я. Я буду развиваться вместе с ней. И, в принципе, конечно, строить с какими-то ограничениями, которые тебе дает игра, не ты сам себе придумаешь, а игра. Это очень классно, это очень, ну, это интересно, по-настоящему интересно. Ну, по крайней мере, пока что мне интересно. Может быть, я скоро устану от этого дела. Но я думаю, до 10-го уровня я точно дойду. Хотя, мне кажется, это будет очень долгий путь, так как на второй уровень мы быстро заскочили за один присест, а вот на второй уже как-то, ну, придется попыхтеть, потому что я в новой серии сделала 2 ремонта, но мы так и не продвинулись. Ну, как бы продвинулись, но не сильно. До 3-го уровня мы так и не дошли. Я думаю, что это будет как раз-таки в 3-й серии. Вот. Так что наслаждайтесь постройкой, она уже практически закончена. Подписывайтесь, ставьте лайк и не забывайте заглядывать на канал. Скоро будут новые серии, новые постройки и новый дневник дизайнера. Я надеюсь, вам понравится. Приятного просмотра, до следующих видео. Пока-пока.